Dizzo. I bet you can see what I can see. Welcome, baby. Tennis at the deli. Всем привет, это Mastercraft, и это второй выпуск ручной работы, где я делюсь с вами моими музыкальными новинками. Сегодня у нас два минуса, один более лиричный, другой менее лиричный. Начнем, как обычно, с лирики. Теперь для ценителей под демо вот этот минус, в котором используется сэмпл с вот таким звуком. Собственно, из этого наигрывается очень простая и интересная мелодия, которая звучит вот так. Чтобы придать еще больше мрачности, можно добавить звук колокола и звук тикающих часов, например, на припев, чтобы как-то отличалась основная часть от припева. К счастью, в самом сэмпле присутствуют низкие частоты, и поэтому мне не придется прописывать бас, за что огромное спасибо сэмплу, я так не люблю это делать. Просто достаточно вытянуть их чуть-чуть побольше, и вполне можно обойтись без баса. То есть это звучит вот так вот.